Тым, хто зараз глядзіць трансляцыю са студыі ў сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Нешта адбываецца. У нашай студыі зараз знаходзіцца мастак з Новосибирска Артём Ласкутоў. Прывітанне, Артём, цябе паказвае нейкая з гэтых камер, а мяне паказвае нейкая з камер, якая... Артём, что ты робишь? Трансляцию в Инстаграм. Выдатна. Будзе яшчэ трансляцыю ў Інстаграме Артёма. Мы зараз будзем размаўляць пра манстрацыю. Хто не ведае, што такое манстрацыя, просто зараз сядайце да кампутараў, уводзьце гэтае слово ў Google і атрымлівайце асалоду, бо манстрацыя — гэта самая крутая вулічная пратэсная акцыя, якую я, ў прынцыпе, ведаю на постсавецкай прасторы дакладна, а так за ўвесь свет казаць не трэба. Манстрацыю прыдумалі ў 2004 годзе. Артём быў ля вытокаў гэтага руху. Манстрацыя — гэта дэманстрацыя, ці не дэманстрацыя, не ведаю, антыдэманстрацыя, якая адбываецца пад абсурдысцкімі лозунгамі, але калі мы чытаем гэтыя лозунгі, як мне здаецца, мы разумеем усю сур'ёзнасць нашага быцця і сітуацыю, у якой апынулася грамадства. Артём, мы з табой дамовіліся, что я перейду на русскую мову, видать, хотя ты сказал, что тебе вельми подобается белорусская. Я хожу второй день по Минску и просто восхищаюсь всеми надписями, табличками, вывесками. Есть у гэтым... Деконструкция русского языка очень приятная. То есть я бы, если бы специально хотел что-то сделать с русским языком, у меня бы так не получилось. Очень мило, очень нравится. Артём, мы не специально, коли щиро. Я понимаю, что это все иначе происходило, но выглядит как очень веселое издевательство в хорошем смысле. Артём, обовязковое питание, обязательный вопрос. Вот в 2004 году как родилась монстрация? Я понимаю, что ты отвечал на него, наверное, уже 150 раз, а может и 200. Ну, типа того, да. Но все-таки, вот мы тут в студии перед разговором, выяснили, что в редакции не все знают вообще, что такое монстрация, поэтому... Ну, это как демонстрация, только лучше. Потому что демонстрация, это как бы она, в ней какой-то есть. И демон. Где демон, бог с ним, не хочется цепляться, там сейчас это лучше не трогать демонов. Просто вот как вот деиндустриализация или там деколонизация, деструкция, деградация, деконструкция, вот что-то такое. И как бы от этого негатива, как бы от негативной приставки решено было избавиться, откинуть ее, оставить только все хорошее, оставить монстрацию. Что было сначала? Слово это или идея? Нет, слово появилось в процессе уже подготовки, потому что, традиция есть, она оставалась и в 2004-м, она и сейчас как-то там по-своему присутствует. Традиция с советских времен вводить демонстрации на 1 мая, на 7 ноября, сейчас 7 ноября уже перестали, но 1 мая все равно как-то рабочие выходят и славят партию, примерно что в советское время, что сейчас. Хотелось, чтобы это все-таки было похоже на какой-то протест. Мне было 16 лет, мне хотелось, чтобы вокруг хоть что-то было похоже на протест. И ходили с друзьями, смотрели на эти демонстрации и думали: господи, какой стыд, как же нам к ним вообще можно присоединиться и кому? Тут же здесь бабульки как бы ностальгирующие, и все, в принципе. И как бы какой-то молодежи живой там не видно. Ту, которую видно, ту как бы с ней не хочется вместе идти. Там были, нацболы какие-то. Такие тоже, ролевики в каком-то смысле, играющие в какой-то... Фашизм. Наши местные были не совсем фашизм, скорее они были леваки, но это мало приятно. И было ощущение, что просто это все какой-то такой цирк, как и вся наша жизнь, в общем-то. Такой театр абсурда. И уместно, наверное, писать на плакатах какие-то такие соответствующие лозунги, абсурдные, ничего не значащие. И вообще, на самом деле, это, конечно, прикрытие. Я 15 лет это все проходит, каждый год 1 мая. Каждый раз я рассказываю про то, что это, знаете, у нас абсурдные лозунги, они ничего не значат. Но пора как бы перестать,
перестать, конечно, не надо. Но пора дать понять, что это вообще, конечно же, прикрытие. Что значит лозунги, ничего не значит. Ну, надо просто в них смотреться. Там, кто-то хочет, чтобы его лозунг был понят, расшифрован, кто-то не хочет и находит через демонстрацию такого плаката своих как бы людей, близких по духу, которые там что-то распознали в его надписи, и такие: о, это ж наш, давайте-ка мы как бы там подружимся, все такое. В продолжении вот твоей этой длинной реплики хочу сказать две вещи, или не в продолжение, а по итогам, что мне кажется, что в Беларуси, во-первых, сейчас ходят, в принципе, толпы молодых людей, которым реально некому примкнуть, потому что одни силы уже себя дискредитировали, другие безнадежно устарели, третьи представляют... Ты знаешь, что сегодня в Беларуси празднует наш Белорусский республиканский союз молодежи, празднует столетие ВЛКСМ. Да, это сегодня? Да? Вот прям сегодня. Поздравляю, поздравляю всех, кто нас слушает из этой организации с знаменательной датой. Я видел сегодня на Дворце Республики баннеры большие. У нас в моем городе родном, в Новосибирске, мэр сейчас коммунист, и там тоже баннеры висят, тоже празднуют столетие комсомола. У нас коммунист, министр образования. Это вот, ну вот, все сошлось, да? Ну, и ВЛКСМ, и столетие. ВЛКСМ, БДСМ. У нас был когда-то такой плакат. У нас БРСМ, Союз молодежи. Да. У вас практически даже менять одну букву все надо. Да, вот, но... Не будем об этом. Ну, хорошо. Ну вот, к ним можно, наверное, было бы примкнуть, да, во время их акций, но в целом действительно ничто не знаю, не свежо, вот, не ново. Если бы у нас появилась монстрация, мне кажется, это было бы круто. Какой механизм распространения? Это франшиза какая-то, да? Нет, франшизы нет. Мы же анархисты там все. Мы как бы вообще относимся с пренебрежением. Мы, не знаю, так, представляю толпу анархистов. Давай про себя скажу. Я к этому отношусь ко всяким вот франшизам, документам, лицензиям, копирайтам довольно наплевательски. И всячески за пиратские версии монстрации. Иногда какие-то плохие люди, очень редко какие-то плохие люди решают сделать монстрацию в каких-то своих коварных целях. Там, ну, она просто быстро сходит на нет, и у них ничего не получается. Поэтому например, коммерческие ну, какие-то цели, коммерческие, да, давайте бренда. Там... Да, ну, дискредитировать кому это надо? Ну, в Новосибирске надо, да, каким-то местным властям. Ну, людей же сложно обмануть. Они же понимают, кто, где, как бы, где власть, а где свои ребята. Вот. Бывает, что реклама какая-то, да, там сотовые операторы типа говорят: давайте вот придем монстрацию, а кто напишет самый смешной лозунг про нашего сотового оператора, там, тому мы дадим там 5000 рублей. Ну, блин, ну, это и пишут. Скукота как. Да нет, это все сворачивается, разовая попытка происходит. Дальше, ну, как бы... Не знаю, сталкиваются с проблемами, с тем, что власти это все равно все не нравится. Кого-то задерживают, люди говорят: ну все, ладно, мы больше сюда не будем ходить. В Иркутске такая была история. Там сейчас в прошлом году как бы опять возобновилась традиция, там анархисты греют мне сердце. Я вижу, что они писали, что вот, значит, наши политические как бы форматы проведения Первомаев, они все устарели, это все никому не нужно, давайте монстрацию проводить. Вот это прям идеально для меня. То как это задумалось, как бы, да, что какие-то вот такие люди, которые все-таки, ну, хотя бы рассуждают о том, что мир нужно каким-то образом менять, пофиксить чуть-чуть, настроить, принимают монстрацию как свою. Давай про организаторский немножко. Про ну, в основном... Ну, смотри, вы раздаете кому-нибудь вот плакаты с крутыми лозунгами? Или нам присылают их из Госдепа. Нас же раскрыл этот наш локоть, мэр Новосибирска. Он сказал, что 20 тысяч или 20 миллионов лозунгов были отправлены в Сибирь, чтобы, значит, устроить там Майдан. То есть он сказал цифру, но не сказал чего. Как бы. Я думаю, что лозунгов. О чем еще? Что нам еще могут? Некоторые перечислил, я думаю. Если есть цифра, значит, наверное, есть и сам факт послания Госдепом 20 миллионов лозунгов — это уже готовый лозунг. Это уже можно писать на транспарантах и как бы ничего больше не сообщать. Один из 20. В основном монстрация распространяется благодаря репрессиям каким-то, да, то есть это была локальная новосибирская история, но она стала повторяться, опять же, потому что нас задержали, попали мы в прессу с как бы новостями о том,
что кого-то задержали, с фоторепортажами, на которых были классные плакаты, там «Балла за Е». Это такой двойной составной плакат, он как бы ребус. Вот, это один из первых плакатов. Это самый первый плакат, который был разгадан и изъят милиционерами. Там он такой был красно-белый, такой «Балла» и «Зая». Зая очень красиво, симметрично. Как Зая — это Зая. Как бы... Ну, какая-то, да, Зая. Зайчик. Ей какой-то баллы. Какие-то баллы. Вот. Позвали новосибирцев писать свои эмоции на плакатах. Вот они их и написали. Мне кажется, эти эмоции, в принципе, можно каждый год выносить, но, к сожалению или к счастью, у нас есть традиция прошлогодние плакаты не использовать, всячески шеймить, придавать остракизму людей, которые выходят с прошлогодними плакатами. Ну, какая-то такая самонастройка. Вообще, я понимаю этих людей. Очень часто, плакаты очень крутые, и возникает желание стырить идею, там, выйти с таким же, потому что ты просто не можешь придумать ничего круче. Вот сейчас надо. У меня было буквально 20 минут на то, чтобы подготовить этот эфир, и я, значит, вот прошелся немножко, и самый крутой, который я нашел, это «Будущее за вами, отойдите». Да, это в Хабаровске. Ты все помнишь, да? Я помню, что это в Хабаровске был такой передний транспарант, я забыл уже год какой. В Хабаровске просто у них такая своя традиция, они устраивают голосование за передний транспарант, и там как бы больше демократии, чем у нас в Сибири, например, еще больше демократии. Чем дальше, тем... чем дальше от Кремля, конечно, тем меньше... Там Япония уже близко, по-моему. Да. Вот, и они, по-моему, единственный город, который как публично выкладывает варианты и определяет самый популярный. В Новосибирске это сюрприз. Ну, как бы мы храним тайну и все такое. По поводу того, что не к кому присоединиться, да, это так и было. И было ощущение, что ты даже если ты кому-то присоединишься, то ты как бы массовка чья-то. Тебя здесь самому-то сложно высказаться. То есть ты пришел, а тебя записали в сторонники какого-нибудь депутата стрёмного там или еще что-то. Поэтому вот это вот немножко придуривание, что мы тут пишем какую-то бессмыслицу, это, наверное, такая попытка отстоять, что вот эта бессмыслица, она моя. Я вот с ней пришел, но я вот точно сам за себя как бы здесь, я не ночью воду там мельницу не лью на всяких вот этих вот политиков там непонятных, да, все же относятся очень подозрительно к политикам, какие бы они ни были. Вот, и, это, да, попытка вот что-то такое свое сделать, автономное, самостоятельное, то, что явно не вставят в какую-то полочку, как бы, да. Сябры, пра сэнсы манстрацыі, пра тое, як абсурдысцкі змест на плакатах ператвараецца ў абсалютна асэнсаваны і вельмі паказальны пратэст пра стаўленне ўладаў да гэтага пачынання і ўжо нават працягу ўсё ж такі 14 гадоў, мы пагаворым праз літаральна 2 хвіліны. Вас чакае перапынак на выпуск навінаў і кароткую музычную паузу. Артём Ласкутоў, стваральнік манстрацыі ў студыі Еўрарадыё. Чакайце, заставайцеся з намі. Южный полюс в снегах, Южный полюс закрыт, на торосах растут ледяные цветы, опоздавших не ждут, им без нас хорошо. Кто из нас станет первым, кто сможет сказать: извини, я остыл. Южный бег как мишень в океане без дна, южный ветер плюет солью на паруса. Южный знает, кто враг, Южный не предает. Южный намертво впаян в твои поднебесного цвета глаза. Держи меня за руку долго, пожалуйста, крепко держи меня, я не пожалуюсь. Сердце в плену не способно на жалости. Если не хочешь потери, молчи. Я путь свой сама устелила пожарами, ядом, отчаянием, страхами, ранами, кровью без крови, ожогами, жалами. Не отпускай мою руку, держи.
час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Бізнесовец Аркадзь Ізраілевіч, якога называюць уладальнікам рэстарана на Курапатах «Паедзем», стаў фігурантам чарговага скандалу. Сутнасць канфлікту, які адбыўся заўчора ў Мінску, была ў тым, што дарагая машына Ізраілевіча «Бентлі» была прыпаркаваная на месцы для інвалідаў. У выніку вядоўца Юрый Таболін, які меў права стаяць на гэтым месцы, падпёр «Бентлі» Ізраілевіча. Праз паўгадзіны Таболіну патэлефанавалі са словамі «Прыбяры машыну, а то не будзе чаго прыбіраць», а потым яшчэ і аблаялі матамі ў духу «Не дарма цябе прырода абдзяліла». Праўда, Ізраілевіч сцвярджае, што знаходзіўся за горадам, а машына была, маўляў, у ягонага кіроўцы. Цяпер Таболін сцвярджае, што Ізраілевіч прапанаваў яму грошы, аднак ён прапановы адмовіўся. Александр Лукашенко сёння на сустрэчы з актывам БРСМ заявіў, што разлічвае на ўдзел БРСМаўцаў у будучых ваенных канфліктах. Раптам, не дай бог, канфлікт вайна, як было ў Вялікую Айчынную. Камуністы і камсамольцы наперад. Людзі жылі, ваявалі, гінулі і прынеслі нам перамогу. Звярнуў увагу кіраўнік дзяржавы БРСМаўцаў. Александр Лукашенко таксама на гэтым з'ездзе БРСМ падтрымаў ідэю, каб кожнай беларускай сям'і ўручылі пры перапісе чырвона-зялёны сцяг. Гэта была прапанова БРСМаўкі Анастасіі Лапко. Кіраўніку дзяржавы гэта вельмі спадабалася. Добрая ідэя, мы яе абавязкова рэалізуем, заявіў ён. На сёння на другую палову дня абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі, абяцаюць дажджы з мокрым снегам, тэмпература паветра невысокая, 8-15 градусаў вышэй за 0 у самых цёплых месцах краіны, а так увогуле ад 2 до 7 градусаў. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў жывы эфір Еўрарадыё. Наш сённяшні госць мастак Артём Ласкутоў. 14 гадоў таму Артём прыдумаў манстрацыю. Самы абсурдны вулічны пратэст у гісторыі чалавецтва, але, як і ў тэатры абсурда, у такім пратэсце звычайна знаходзіцца сэнс. Трагічны, камічны, абсолютно всякі розны. Артём, ты сказаў, што ўжо ў 2004 годзе вас затрымалі пасля манстрацыі. Ну, 5 человек был задержан, да. Как дальше вот ваши отношения с властями развивались? Ну, для начала в Новосибирске. Я как бы поясню, дело в том, что у нас в Беларуси были попытки провести что-то похожее, но без лозунгов, а просто люди выходили, как будто они гуляют. Там в 2011 году протестовали против там, девальвации, против того, что бензин дорожает. Хлопали в ладоши, и все равно всех задержали. Там по 200 человек задерживали. Вот. Я поэтому думаю, что монстрация в Минске не пройдет никогда. Пессимистический прогноз. Ну вот как у вас? Мы же не анонсировали, что это протестная акция. Мы как бы отмечаем 1 мая. 1 мая, он, конечно, корнями уходит в свои анархические традиции, да, это день, когда там были протесты в Чикаго первоначально, да, и там погибли люди, боровшись за 8-часовой рабочий день. И с тех пор в память о них устраивается эта акция. Но как бы она просто выродилась в незнамо что, да, в какой-то ритуал очень, очень сомнительного качества. И внутри как бы нам хотелось немножко этот 1 мая вернуть к историческим корням, да, сделать этот день днем протестов. Но фактически, когда ты в Сибири, когда тебе до Кремля 3000 километров, больше 3,5 там, да, и как бы вокруг тайга, медведя, комары, и, как бы, и... Такое точное описание Сибири тоже можно доплакать. Вот, то не совсем понятно, как бы, против чего тебе протестовать, кому тебе обращаться, кто тебе вообще хоть какие-то шансы есть, что услышит. Поэтому, ну, то есть это вроде бы не было заявлено как протест. Да, изначально это было... волеизъявление какое-то, нет? Ну, это традиция, как все горожане ходят на День города смотреть салют, да, или там на 9 мая ходят смотреть парад. А вот мы на 1 мая ходим на демонстрацию, так завелось. У нас такие скрепы духовные. Мы еще тогда слов таких не знали, но сейчас вот уже выяснилось. Там у нас такие традиции. Мы так празднуем 1 мая. Наши родители, деды так праздновали. Вот и мы тоже хотим от них далеко не это... Абсолютно гениальная мимикрия, на мой взгляд, вот под риторику. Ну, 15 лет как бы приходится мимикрировать под эту риторику, да, у тебя вырабатываются какие-то шаги, когда тебе вокруг говорят про традиционные ценности. 24. Ну, вот.
И, то есть, изначально сам элемент конфликта как бы появился, когда, ну, нас пришли, задержали, да, сначала хотели не пустить, потому что по прессе прошли анонсы, что новосибирские антиглобалисты, внимание, выйдут на Первомай с матерными, глубоко личными лозунгами. Вот, в антиглобалисты нас записали, наверное, потому что, ну, это вот как сейчас там движение какое-нибудь «Окупай», там, да, что сейчас еще более в тренде, там, феминистки, как бы, да, тогда вот антиглобалисты были в тренде, нас пресса и милиция вслед за ними. Кем-то записать, да. И... Вот, и, ну, матерные глубоко личные, ну, потому что мы прислали в анонсе, в манифесте, в приглашении, ну, какие-то образцы плакатов, которые, что можно на них написать, какие-то междометия, какие-то возгласы, ах, ох, там, очень хорошо, или наоборот, не очень хорошо, или цифры какие-то, просто нули, единички, там, набор символов, что-то такое. Вот, и мы предоставили возможность власти сделать нам, как бы, собственное заявление, да, ну, какой-то конфликт устроить и, собственно, элемент протеста сюда добавить, потому что кто тут пришел с антиобщественными лозунгами, так, давайте-ка пойдем с нами. Мы говорим, мы не с антиобщественными, мы с общественными. У нас вот «Таня, не плачь» написано, там, что-то еще как-нибудь так, там, «ыть». Что ж тут антиобщественное? У нас все очень хорошо. Но власти они просекли сразу, кто вы? Ну, или... я думаю, что... Я, честно говоря, доподлинно неизвестно, но мне кажется, что нас сдавали профсоюзники, потому что это их акция же, Первомай, они согласовывают. Есть профсоюзники, есть КПРФ. У них там какой-то вот был симбиоз. На 7 ноября кто-то один из них заявлял акцию, на 1 мая кто-то другой. Они так вместе ходили, пока потом не разругались. Вот, и я думаю, что это организаторы попросили как-то, ну, клоунов убрать, как бы, скажем так, да. А вы как-то выделяли, вот в первый раз, тут уже пошел обмен опытом, да, выделяли свою колонну из там какой-то их колонны, да, или маршрут? Мы пришли и просто знали, что где они собираются, что собираются они на площадке между церковью и цирком. То есть метод собраться там, где собираются коммунисты. Да, там же, где они, где все собираются. То есть я за год до этого просто приходил, знал, что вот отсюда пойдет демонстрация, надо туда прийти. Ну, дали какой-то ориентир, там будку с афишами, и пришли к ней с охапкой лозунгов, там нас встретили милиционеры, пресса. Значит, прессу мы попросили защитить нас от милиционеров. Милиционеры посмотрели на все это дело, сказали, ладно, идите в хвосте, там, следом за нацболами. То есть нацболы там кричали что-то там, Россия, все остальное ничто, да, там, то есть им можно было, как бы, ну, дальше мы шли. Вот, и в конце почему-то задержали 5, ну, я думаю, познакомиться хотели, то есть, потому что... Поговорить. Да, анонсы были, менты дергали все, ну, все, какие были, какие-то молодежные организации, спрашивали, это вы? Нет, а кто это? Не знаем. Как бы, да, кто такой? Вот, и задержали 5, попросили написать объяснительные. В объяснительных была замечательная фраза, текст, который надо было написать, что я такой-то, такой-то вещь, там пришел на демонстрацию, у меня был лозунг «как-нибудь так», этот лозунг не призывал к свержению конституционного строя. То есть это необходимо было проговорить, что лозунг там монстрация, или лозунг как-нибудь так, не призывал к свержению конституционного строя. Оштрафовали всех на 500 рублей. Это символическая довольно сумма. Ну, тогда был разброс от 500 до 1000. То есть тогда это 10-12 евро. 32 рубля стоил доллар где-то. Ну, так, типа того, да. 15-20 долларов. То есть это было недорого. И, ну, как бы, ну, собрали какие-то копейки, принесли. Ну, тогда всегда так было. Вот дальше. А дальше, понятно, мы, естественно, захотели написать лозунг, призывающий к свержению конституционного строя. То есть такой концептуалистский лозунг, на нем вот описание, собственно, присутствует. Лозунг, запятая, призывающий к свержению конституционного строя. Это для второй монстрации. Для второй, да. Чтобы уже как бы у тебя была еще более крутая бумажка, когда тебя с ней задержат с этим лозунгом, ты будешь писать, что я такой-то, такой-то вещь принес лозунг, призывающий к свержению конституционного строя, который не призывал к свержению конституционного строя. И как? У нас забрали его заранее, сразу весь рулон со всеми этими плакатами, осталась фотка только из мастерской с этим лозунгом. Меня задержали на второй монстрации, у меня был в руках главный мент, который там нас разгонял, потому что он в первый раз кричал нам «все свободны». Ну, типа, расходитесь, как бы, да, мол, типа, свободны. А мы думаем, блин, ну, это же круто, как бы, все свободны, отличный манифест. Из устами полиции, как бы, глаголят что-то
приятное, доброе. Я так понимаю, что и вот этот вот, это вот надпись на, не знаю, что это, свитер, да, надпись гласит «Здесь вам не Москва», она тоже появилась... Да, это тоже спасибо... От властей, месседж от властей. Он практически пришел. Даже не просто власть, это какой-то это человек, который согласовывает митинги в Новосибирской мэрии, но он в прошлом какой-то там тюремный начальник. Чтобы понимать, в каких... Накладывает определенные отпечатки на личность. В какой обстановке происходит согласование. Вот, и, ну да, и мне там в какой-то из 16-й год отказывали в согласовании мероприятия. Я говорю, почему? Укажите причину хоть какую-то, мы там в суд с ней пойдем, там, почему вы ничего не указываете? Вот, он мне говорит, здесь вам не Москва, Артем Александрович. Ну, подразумевая, что я уехал жить в Москву там какое-то время назад, и, дескать, езжай в свою эту Москву, там води там свои эти гей-парады, там все, что ты хочешь, а нам вот это вот все это не надо здесь больше. Вот, а я подумал, блин, здорово, это же такой классный стихийный сепаратист, как бы в мэрии завелся, то, с чем у нас власть борется, там статью специально завели. Вот, а тут буквально в мэрии пригрета гадюка сепаратизма, которая утверждает, значит, что здесь у нас не Москва, здесь у нас другие законы, типа тра-та-та. Думаю, классно, ну, в чем-то с ним можно согласиться. У нас ведь действительно не Москва. В Москве сложно представить такую акцию, ну, даже сейчас. Да, оппозиция даже, как бы, ну, какие-то, то есть, типа, более серьезные, долгое время уезжали делать марши куда-то там в Марьино, ну, то есть на окраину Москвы, никогда не пытаясь согласовать это на Тверской, например. Сейчас вот Навальный последние пару лет только там на несогласованные акции пытается людей вывести. Но это тоже не похоже на Сибирь, потому что ты выходишь, там тысячи космонавтов вот в этой броне во всем, то есть ты не успеваешь даже выйти на улицу. Но в Сибирке все-таки нету так много ОМОНа, вот этого всего спецназа, там, как это сейчас, Росгвардия называется. И... То есть в Новосибирске милиция все-таки любит своих людей, не знаю. Вот что... сейчас сложный момент, как к этому относиться, что если ты задаешь мне вопрос, нравится ли милиции то, что я делаю, мне бы, конечно, хотелось, чтобы не нравилось, потому что это, ну, определенный какой-то такой критерий и таргет, типа, да, что там... Понравилось милиционеру, надо срочно сделать еще хуже. Вот. Но в целом, наверное, что там тоже люди какие-то живые присутствуют, что-то в них человеческое остается. Я слышал, конечно, как бы слова, ну, типа, знаешь, там у меня были с Pussy Riot какие-то проблемы с акциями в их поддержку. И менты говорили, ну, что, демонстрация же прикольная штука, ну, что, давай делай ее, а что ты Pussy Riot какие-то, нафиг тебе это надо? Демонстрация классная, у нас вон в кладовке лозунг лежит, мы там забрали его там 5 лет назад, вот до сих пор храним, классный транспарант, прикольный. Может, когда-нибудь этот лозунг будет в такой рамке продан на аукционе, уже да, и Шрёдер его потом распилит, может по быть, классике, да. Да? В Третьяковке висели, вот у меня как это, ачивка, можно галочку поставить в этом году. В этом году в Третьяковской галерее была выставка про 2000-е, то есть это первая попытка про 21 век что-то в ней сделать, показать, что 20-й там как-то присутствует, вот, и там была пара лозунгов с монстрации, было видео, система «Ты чё такая нервная?» Это лозунг 2009 года, после которого меня посадили в тюрьму. И что там? И ИТ еще. И ИТ — это самый первый. Вот только я хотел спросить, что, значит, получается, в одном году вас забрали эти лозунги, но в целом-то вы выходите регулярно с ними, да, и иначе бы не было этих фотографий прекрасных. Знаешь, за пределы Новосибирска это все вышло благодаря репрессиям, потому что это была локальная история местная. Как бы она по инерции развивалась, росла в 2 раза, там мы начали с 80-100 человек, потом приходит 200, потом приходит 500, потом приходит 1000, а потом появляется центр по борьбе с экстремизмом и подбрасывает тебе наркотики. И говорит, а что это ты носишь крупный размер наркотического средства марихуаны в своей сумке в день, когда мы тебя вызвали на беседу, а ты на нее не пришел? Ну, то есть... Как бы, да, совпадение. Да, удивительное совпадение. Вот, и, ну, я провел месяц под арестом, потом мне изменили меру пресечения, суд все равно признал меня виновным, но, забегая вперед, скажу, что одного эшника, который эту траву подбрасывал,
посадили недавно за подброс героина. То есть у него такой просто бизнес был. Как бы с меня нечего было взять особо, вымогать, как бы, но меня не для этого сажали. А меня сажали немножко напугать. Вот. Но после этой истории в 2009 году монстрация вышла за пределы Новосибирска очень так хорошо, и даже за пределы России, потому что, я не помню сейчас точно, 10-15 городов провели 1 мая 2010 года монстрацию у себя. Это была и Москва, это был и какая-то Прибалтика, Рига, в Симферополь, с Украины тогда еще, Кишинев присутствовал, вот, ну и несколько российских городов, там Томск нет, Томск сейчас появился, Омск, Красноярск, Хабаровск, европейская часть, Ярославль, Волгоград. Масштабировалось, можно так сказать. Ну да, сейчас более-менее, ну как бы был вот этот арест, и не так давно тоже там что-то меня закрывали на 10 дней, и ты видишь как бы, ну вроде бы это не новость, ну подумаешь, закрыли за какую-то акцию, ну а что ты ходил? Ну, конечно, а как ты хотел? Вот, но в то же время я вижу, что на следующий год опять появляются новые города, для которых это становится, ну, каким-то триггером. Типа, за такое сажают? Что за фигня? Слушай, то есть в России вот эта тема, что ты идешь на акцию, тебя закроют, она тоже есть? Ну, последние пару лет это практически... Даже если ты на разрешенную акцию в Первомай, как бы на разрешенную, да, идешь, то не совсем. Будь у нас готов. она была возьми с собой там тапочки, трико, да. Вот это у нас она все-таки не совсем разрешенная была тогда, когда арестовывали. То есть у нас были конфликты, мы сами где-то конфликтовали, потому что требовали ходить. Мы хотим по главной улице города. Мы делаем, самое главное мероприятие в этом городе. Ничего не знает никто про Новосибирск, почти, да. Там что там, Академгородок в советское время был, и что еще? Как бы, да, и вот монстрация. То есть в каком-то плане... Миллионник, и все. Ну вот, да, метро там есть, медведя, что еще сказать. И Артем Лоскутов. Ну, как бы это может быть немножко бравада какая-то, но по факту есть такая претензия. Мы хотим сделать, я хочу сделать такую штуку, которая как бы имеет смысл, как бы заметно за пределами города. И это, наверное, потребность, чтобы у тебя в городе что-то такое было, она и привела к тому, что монстрация появилась. Потому что живешь в тайге, вдали от всего, вдали от истории, вдали от событий, как бы, да, тебе же тоже хочется, как-то в чем-то принять участие. Еще одна знакомая история, честно говоря, многие в Беларуси воспринимают Беларусь точно так же, как страну на обочине Европы какой-то, да, то есть вот Новосибирск на обочине России, ты такой говоришь, на обочине галактики. По сравнению с Беларусью, что у вас тут вокруг Европы со всех сторон, внутри, в общем, тоже. Да, когда-то мы вообще зажигали нормально, потом все изменилось. Знаешь, как бывает, когда город находится на пересечении торговых путей, да, потом торговые пути куда-то перемещаются, а город тоже уменьшается. Я думаю, што нам яшчэ ёсць пра што пагутарыць з Артёмам Ласкутовым. Не вельмі часта мы працягваем эфір на яшчэ адну трэцюю частку, але ў мяне засталіся яшчэ пытанні, яго цікава паслухаць. Таму яшчэ адзін выпуск навінаў, яшчэ адна музычная паўза і сустрэнемся праз некалькі хвілінаў, каб яшчэ пагутарыць пра манстрацыю, пра галоўныя дасягненні гэтай акцыі, пра тое, увогуле, мы дагэтуль не высветлілі, што это такое. Это пратэст, гэта перформанс ці нешта яшчэ. Карацей, праз некалькі хвілін у вас чакае працяг размовы. Заставайцеся на Еўрарадыё. Чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Бізнесовец Аркадзь Ізраілевіч, якога называюць уладальнікам скандальнага рэстарану «Паедзем на Курапатах», уляпаўся ў чарговы скандал, сутнасць канфлікту. 27 кастрычніка ў Мінску дарагая машына Бентлі Ізраілевіча была прыпаркаваная на месцы для інвалідаў. У выніку Юрій Таболін, тэлевядоўца, які мае права стаяць на інвалідным месцы, падпёр Бентлі Ізраілевіча. Праз паўгадзіны Таболіну патэлефанавалі са словамі «прыбяры машыну, а то не будзе чаго прыбіраць», а потым яшчэ аблаялі матамі ў духу «недарэмна цябе абдзяліла прырода». Праўда, сам спадар Ізраілевіч сцвярджае, што знаходзіўся за горадам, а машына была ў ягоным кіроўцы. Пасля Таболін сцвярджаў, што Ізраілевіч прапанаваў яму грошы на аперацыю ці аднаўленне, аднак Таболін адмовіўся. Александр Лукашенко на сустрэчы з актывам Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі заявіў, што ён разлічвае на іх удзел у ваенных канфліктах на тэрыторыі Беларусі. Як было ў Вялікую Айчынную, камуністы, камсамольцы наперад, звярнуў увагу кіраўнік дзяржавы і падкрэсліў, што саюз моладзі павінен функцыянаваць як гадзіннік ад першага сакратара да первічнай ячэйкі. Калі гэтага не будзе, лічыце, што вы падманулі мяне, народ і дарма патрацілі на вас грошы, заявіў Лукашенко. На гэтым тыдні ў нашай краіне чакаецца ажно да 20 градусаў цяпла. Заўтра 30 кастрычніка пераважна хмарнае надвор'е, невялікія дажджы з мокрым снегам, па віцебшчыне парывісты вецер. Уначы ад 0 да 6, а ў дзень тэмпература паветра ад +2 да +20 на паўднёвым захадзе Брэсцкай вобласці. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. І яшчэ раз прывітанне, шаноўныя слухачы Еўрарадыё, прывітанне ўсім, хто працягвае глядзець гэты даўжэзны эфір у нашых сацыяльных сетках і праз наш канал на YouTube. Арцём Ласкутоў у нашай студыі, новасібірскі мастак, які 14 гадоў таму прыдумаў манстрацыю. Это дэманстрацыя, толькі без «Д». Прывітанне яшчэ раз, Арцём. Привет. А мы скончылі на тым, што я хацеў запытацца, дык чаго ж болей для цябе ў манстрацыі? Гэта пратэсная акцыя, ці гэта арт-акцыя, ці гэта яшчэ што-небудзь? Это художественная акция, конечно. Это ты вот анонсируешь, говоришь, что я придумал, а у меня внутри как бы это самое жажда справедливости требует уточнить. Но это была группа художественная, компания была. Только ты не один. Ну да. Просто... Ну, Новосибирск тоже как бы такой на пересечении вымышленных каких-то дорог, там Транссиб у нас, аэропорт большой, и в город, в который все приезжают и из которого все уезжают. Вот, я был там, наверное, просто младше, чем остальные, и мои друзья разъехались гораздо быстрее. Я пока доучивался, застрял, потом застрял по уголовным делам по всяким. Вот, и уехал только 5 лет назад оттуда, но все равно возвращаюсь раз в год, 1 мая, потому что мне хочется быть в этот день в Новосибирске. Я поймал себя на мысли, что есть такой день в году, когда тебе очень сильно хочется быть в Новосибирске, несмотря на разные соблазны там, да, что еще можно сделать 1 мая, отправиться в другие города, посетить, не знаю, Берлин для меня какой-то остается легендарной, наверное, уже ушедшей легендой. Что происходит в Берлине 1 мая. Хочется посмотреть, но, я в Новосибирске 1 мая, потому что мне нужно быть там. Да, мне было бы интересно попробовать, не знаю, московскую монстрацию посмотреть, когда-нибудь, может, она вырастет. Она так очень эпизодически появляется. Вот в прошлом году там договорились о маршруте всего за сутки до проведения. А договорились между собой или с властями? Я договорился с леваками, у которых было согласование о том, что они проходят, и как бы это какие-то леваки, которые уже не хотят ходить с КПРФ, они согласовали свой собственный маршрут и были открыты к тому, чтобы пустить монстрацию к себе. Ну, то есть там прошло, наверное, 2-3 сотни каких-то веганов, зоозащитников, там что-то такое сейчас, какие сейчас леваки присутствуют, и следом за ними шла монстрация, там был смешной эпизод. Девочка написала на плакате «Пудинг вор». И казалось бы, ну, типа, все понятно, да? Но пришел милиционер, сказал, слово «вор» надо зачеркнуть. И она закрасила «вор» маркером, так вот она проглядывала, и несла просто надпись «Пудинг».
от чего, по-моему, все стало гораздо лучше. Вместе с полицией такая коллаборация произошла, и иногда вот специально так не сделаешь, как жизнь подкинет Слушай, тебя. ну истории, они действительно прекрасные. Вот каждая, это, ну, можно, не знаю, записывать, потом внукам рассказывать. Да, вот как меня издатель теребит уже целый год, говорит, давай пиши, ну сколько можно, напиши уже, надо издавать. Ну, это должен быть какой-то, не знаю, альбом с картинками. Ну, конечно, да. Монстрация — это все-таки про фотки и про визуал, скажем так, да. Ну да, потому что как бы лозунг, который написан, который люди держат на настоящей тряпке, это не фотошоп, там, да, они стоят на улице, и там целая улица таких людей, это, ну, как-то выглядит там впечатляюще, да, когда в Новосибирске там 5000 человек занимают главный проспект и разноцветной толпой идут по этому городу, ну, испытываешь приятное чувство за свой город, за то, что нам как бы удалось, ну, хотя бы это сделать, хотя бы такую традицию как бы закрепить. И если говорить о том, протестная это акция или нет, ну, наверное, она протестная, да, и, к сожалению, только результатов этих протестов вроде бы как бы как так раз вот о чем я хотел спросить. Непонятно, да, в чем они. То есть в масштабах страны, ну, как бы кажется, что их нет, с одной стороны. С другой стороны, я думаю, что в масштабах города это очень важная история. Да, для горожан, для людей, которые приходят на демонстрацию, и особенно приходят тогда, когда ее запрещают, и говорят, блин, да что ж такое-то, да ну все уже запретили, но демонстрацию-то куда? Как бы, да, там несколько лет назад ну, у нас есть такая сейчас волна консервативного какого-то ренессанса, как бы, да, реакции, пришедшие на смену событиям там 11-12 года. И в городе Новосибирске чувствовалось, как там РПЦ, церковь пытаются как бы подгрести под себя там какие-то сферы, да, они устроили большую кампанию по протестам против оперы «Тангейзер» в оперном театре, сняли директора, сняли оперу. Были волны возмущения концертами, там каких-то блэк-металлистов, сорвали несколько концертов, сорвали концерт Мэнсона большой, что, естественно, тоже ты понимаешь, что ты жил в городе, в него приезжали только рок-пенсионеры, как бы, да, когда им пришло время доехать до Новосибирска и там что-то сыграть. И тут уже даже вот Мэрилин Мэнсон как бы записался в рок-пенсионеры, приехал в Новосибирск, но, черт побери, главного человека, у которого есть деньги их привозить, ему дали понять, что не надо этим заниматься, и он больше не будет этим заниматься, он теряет деньги, и ты как бы чувствуешь, что, блин, оперу забрали, рок-концерты забрали, как бы остается, ну, демонстрация как такой большой независимый какой-то еще глоточек, не знаю, свободы, воздуха, еще чего-то. Опера и рок-концерт. На нее сложнее надавить, потому что, ну, нет ресурсов как бы никаких, что у демонстрации можно отобрать. Непонятно. Пересажать всех организаторов. Ну, разве что, да. У нас нет столько тюрем. Дней. У нас же нет столько тюрем, об этом нужно помнить. У вас нет столько тюрем. Нет у нас столько тюрем. У нас все СИЗО Новосибирска, в котором я был, там, ну, оно на 2500 человек рассчитано. Ну, колонии какие-то есть, но даже не повезут административно задержанных. И просто, ну, нет ресурсов, что даже если вот пришли те самые 5000 человек, ну и куда их девать? Ну, то есть, ладно, не хочется размышлять, предполагать какие-то там плохие варианты развития событий. Вот. Но в целом, наверное, надо понимать, что власть-то тоже как бы не всесильна. Там, да, и они вынуждены с нами как-то находить, как бы, ну, я не знаю, да, договариваться каким-то образом. Вот. Нам, к сожалению, тоже приходится как-то договариваться, потому что не все хотелки как бы выполнимы и все такое. Вот, но для города, мне кажется, что это важная история. А для властей? Вот власти, они сделали какие-то хотя бы уроки, ну, не знаю, выводы, кроме того, что вы какие-то сумасшедшие люди, которых не остановить там, и нужно... Ну, то есть, я не знаю, вот им эти лозунги, они означают тоже, что они означают для нас, там, да, то, что мы живем в какой-то странной стране,
да, где вот все это возможно, где надо зачеркнуть слово «вор» рядом со словом «пудинг». Ну, мы же понимаем, что это, с одной стороны, смешно, а с другой стороны, это кранты вообще просто, да? Ну, это какая-то история про, как бы, инициативу какого-то маленького мента, который, да, попросил это зачеркнуть. Были же десятки других историй. Ну, понятно. Да, и, собственно, само содержание плакатов, да, оно же об этом же, да, то есть о том, что нужно говорить иносказаниями, да, о том, что как бы открытый протест, да, и там какая-то реальная конфронтация, она невозможна, можно вот только вот так вот, да, вроде бы с юмором, с абсурдом, да, но как в театре абсурда, типа есть трагические, комические и другие смыслы. Вот. Они это так и не поняли, судя по тому, что да ты почему? сидишь и думаешь, не, да? Я думаю, что поняли. Я думаю, что ну, да, в Новосибирске, вот представляешь, следующей весной мы будем праздновать 15-летие. И ну, у меня было такое ощущение, что каждый раз начинается апрель, ты пишешь письмо в мэрию, что, дорогая мэрия, вот подаю уведомление о проведении акции. В ответ тебе приходит какая-то глупость, нелепость совершенно про то, что там нельзя. Центр занят, потому что там 9 часов будет эстафета. 9 часов. 3 марафона можно пробежать за 9 часов. Ну, вот. Медленно. Ну, да. Наверное. Вот. И ты начинаешь как бы возмущаться этим, писать в социальных сетях. Пресса пишет, вот, монстрацию опять запретили под каким-то дурацким предлогом. И все такие, да сколько ж можно позориться? Да ну что же у нас такие власти глупы? Вот. Ну, власти поумнели, кажется, там что-то с ними произошло. Они... После последнего вот ареста в 2015 году, видимо, получили по шапке из Москвы, потому что у нас иначе не работают как бы процессы. Кто-то позвонил из администрации президента местным нашим ребятам, сказали, вы что устроили, у нас тут 70-летие Победы как бы на носу, а вы опять, как бы, чем у вас новостная повестка забита? Опять посадили демонстранты. Ну сколько ж можно-то, ну уже куда? Вот, ну как-то там пустились, и начали придумывать, что с нами сделать. Они в 2016-м попытались провести фейковую монстрацию. Как бы, типа, мы не согласуем вам монстрацию, зато мы проводим молодежное шествие. На него мы ждем всех, и все, кто хотел ходить на монстрацию, пожалуйста, приходите к нам, у нас тоже будет классно. Мы уже обязали кучу молодежных организаций явиться 1 мая, значит, и получить под подпись выданный плакат со смешным лозунгом. И мы вот будем как бы, у нас теперь так будет. Как бы пришлось с этим что-то делать. Извини, да? но перебью. Вот весь наш разговор, это для меня сейчас история того, насколько все-таки похоже все в Новосибирске и в Минске. Да? Ну, мы же вот ты написал, здесь вам не Москва, да, вот можно написать, здесь вам Минск, да, и все. Просто, например, у нас могут запретить концерт, ну, каких-то исполнителей из черного списка, потому что происходит утечка этиленгликоля в дворце там, спорта, где этот концерт запланирован, да, вот, и до того параллели, да, вот, ну, они реально просто вот они есть прям такие, что просто не знаю даже, что с ними делать. Ну, это вот русский мир пресловутый, как бы, да, это же не только у нас здесь, я думаю, в Украине что-то подобное может происходить. И, ну, ты говоришь, там разъехались из Новосибирска все, да, ну вот из Минска тоже уезжают, как бы, да, от вас, наверное, в Москву уезжают, от нас куда-то в Европу пытаются двигать, там, в США, потому что там больше, ну, больше всего просто, да, там больше возможностей для самореализации. Тоже как бы такая история. Вот. Ну, у нас общее... Да ладно, что, это все здорово. Мы один народ, ну, более-менее. У нас общая культура, как бы, да, как бы там она под какими-то разными флагами не существовала, но, в общем-то, мы примерно многие, выросли... конечно, с собой поспорили, особенно белорусы, да, вот на фразе «мы один народ», но ладно. Ну, сегодня не об этом. Ну, это, ну, окей, разные там. Можно находить различия, но мы живем в одной примерно культуре, как бы, да, на одних книжках воспитаны. И, ну, может если быть... считать культуру постсоветской какой-то, да, там, то, наверное... Ну, это неизбежно, это невозможно отрицать. Мы все... Я родился в Советском Союзе, ты родился, наверное, в Советском Союзе. И да. как бы все мы наследники, хотим мы этого или нет. Понятно, что, ну, многие не хотят, кто-то хочет. Вот, если но... заглядывать чуть дальше, но ладно, опять же... В принципе, как бы есть что-то, что нас объединяет. Ну, что-то, что между нами очень, как бы,
ну, как, похоже. Скажи, Артем, а вот у тебя есть какой-то лозунг с монстрацией, который ты бы, ну, не знаю, главный, любимый, там, все дела? Наверное, на этот вопрос ты тоже отвечал уже? Ой, не знаю, мне это же приходится каждый год придумывать новый любимый, писать его и все такое. Вот здесь вам не Москва. Отшучиваться приходится. Вместе с историей. Здесь вам не Москва. Слушай, я люблю этот лозунг по очень меркантильным... Ну, то есть, во-первых, он, конечно, классный, он очень хороший. Прям я супер-супер доволен этим лозунгом. Это просто этот лозунг, я его продал музею, и это был мой рекорд по, там, как бы... Ясно. По количеству денег, которые удалось за нее выручить, поэтому у меня отдельно теплое чувство, как бы я длительное время мог себе позволить, ну, не знаю, не думать о том, где бы мне взять деньги, чтобы завтра заплатить за все мои долги. Пришел вопрос от Олега Ларичева. Привет, расскажи о движении за независимость Сибири и что за это было. За это до 5 лет лишения свободы. Было или приняли в 2014 году новый закон. Не помню номер статьи. Я так понимаю, это какой-то, как это сейчас мы призывы к нарушению... сепаратистское движение. Так? Да, призывы к нарушению территориальной целостности. Это вот когда Крым как бы приняли, а дорогу на выход закрыли. Ты можешь провести референдум и войти в состав России. Но провести референдум и выйти нет, это ни в коем лет случае. В составе России. Да, потом. Да. Вот, и, ну, так, и на фоне что как за бы... движение? Оно было реально? Движение? Такое? Слушай, ну, это вот возвращаясь к лозунгу «Здесь вам не Москва», да? Ну, среди сибиряков распространено, наверное, как и среди любых жителей любой местности, ну, какой-то любовь к своему месту, а если не любовь, то хотя бы попытка объяснить, как бы, почему здесь эта любовь вообще должна быть, или почему мы вообще здесь все живем, как мы в этой Сибири все оказались. Придумать себе какое-то объяснение, как бы, да, чтобы тебе не было так тоскливо переживать долгую морозную зиму или еще что-нибудь. Вот, и ну, в какой-то момент, не знаю, появились эти разговоры, ну, знаешь, такие, типа, вот, а вот ты вот, когда вот в Европу едешь, тебя спрашивают, ты откуда, а вот ты отвечаешь же, что ты из Сибири, да, я отвечаю из Сибири, потому что, ну, что же я буду говорить, что из России, меня сразу там начнут думать, что я там за Путина голосовал, там, из Москвы, а я мне до этой Москвы дальше, чем вам из Европы до этой Москвы. Да, меня как-то москалем назвали в Ивано-Франковске на Украине. Я говорю, ребята, вы извините, как бы, но вы вообще к Москве живете ближе в 2 раза, чем я в Сибирь. Как бы, кто из нас москаль, еще надо посмотреть. Вот. Это было опасное заявление. Что дальше было, расскажи. Нормально, там все разошлось. Вот, и ну, Сибирь, да, просто это какие-то разговоры о... Была перепись. Нужно было указывать национальность в 2010 году, и появилась кампания «Давайте переписываться с сибиряками». Мы же, кто там, у тебя предки из Украины, еще откуда-то, татары местные, там какие-то эти самые, как в Америке, плавильный котел наций, как бы, да, Сибирь в этом плане тоже какой-то такой вот плавильный котел, там, всяких ссыльных, людей, искавших свободу, там, ехавших туда за землей, бежавших от крепостного права, еще как-то. Вот. И в этом плане сибиряк — это, ну, попытка придумать новую идентичность. Потому что идентичность русский, она, к сожалению, несет за собой шлейф всяких разных моментов. Ну, негативных, позитивных, всяких. А сибиряк, она еще как бы ничего не несет. Она несет человек, не знаю, там, здоровьем каким-то. Это бренд. Да, ну, в общем, да. Там у нее как бы нет так много негатива, наверное, хочется об этом думать. Вот, так что такая история. Ну, Артем, надеюсь, когда-нибудь ты еще раз доедешь до Минска, а уже сигнализирую, что все, конец действительно через минуту следующего. Пока мы не наговорили на сепаратизм. Ну, надеюсь, что еще не наговорили. Сябры, Артем Лоскутов, стваральник монстрации, был у студии Еврорады, наш эфир скончаны. Дякую, Артем, до побачення. Спасибо, что пригласил. Ты разумеешь, что такое до побачення, да? Вовле, я так гляжу, ты добра разумееш беларускую мову, але на гэта ўжо часу не засталося. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на хвалях Еўрарадыё.